Наблюдаем ситуацию, которая сложилась в нашем государстве в связи с актом терроризма в отношении субъекта нашей Курской области, ударами и работой диверсионно-подрывных разведывательных групп противника на территории близлежащих наших субъектов Российской Федерации в отношении военной инфраструктуры, а также объектов транспорта и транспортной инфраструктуры. Страдает мирное население, в том числе и лица, занимающиеся пассажирскими перевозками, поэтому следует обратить пристальное внимание на безопасность перевозки пассажиров и багажа. Этому посвящено сегодняшнее рабочее совещание в Министерстве промышленности и цифрового развития Ингушетии с представителями 16 предприятий, осуществляющих транспортировку граждан. В первую очередь мероприятие направлено на то, чтобы обеспечить безопасность нашего населения при перевозке их общественным транспортом, как внутри республики, так и за ее пределами, от актов незаконного вмешательства в деятельность нашей транспортной инфраструктуры, чтобы усилить, обезопасить наше население, дополнительно оказать методическую, практическую помощь нашим перевозчикам, запланировано и проводится указанное мероприятие. Соблюдение транспортной безопасности прописано в постановлении правительства России в рамках реализации требований федерального закона о транспортной безопасности. В ходе совещания отметили: первая проблема – устаревший автопарк, который требует обновления, и на сегодняшний день контрольно-надзорные и правоохранительные органы не пропускают такой транспорт в рамках технического обслуживания и получения ОСАГО. Далее необходимо оборудовать машины техническими средствами связи. В первую очередь это у нас идут видеорегистраторы, видеокамеры с хранением записи в течение месяца, сигналы оповещения пассажиров при возникновении угрозы совершения акта незаконного вмешательства в деятельность автопассажирских предприятий, а также наведение в порядок на остановочных пунктах, в зонах стоянки автопассажирского транспорта и обеспечение безопасности непосредственно в пути движения пассажиров. Это обязательно, потому что тахограф – это основной прибор технического учета, который определяет усталость водителя и переработку водителя. Поэтому законодатель требует, что стоять должны тахографы. Кроме этого, в последнее время также требуется наличие терминалов безналичной оплаты, валидаторов так называемых. А также система ГЛОНАСС, чтобы можно было отслеживать. Во исполнении пункта 1.5 протокольного решения заседания Координационного совета по антитеррористической и противодиверсионной защите объектов транспорта Ингушетии мероприятие проводится с участием территориального отдела Ространснадзора, Госавтоинспекции, УФСБ России по региону и прокуратуры Ингушетии. Здесь подчеркнули, что авто должны быть представлены Федеральному транспортному агентству. Не допускается к пассажирским перевозкам лица, имеющие непогашенную судимость, страдающие психическими заболеваниями, наркотической или алкогольной зависимостью, а также уволенные из госструктур за проступок, порочащий честь сотрудника. Сегодня вопрос стал так, что хочешь, не хочешь, надо решить. У кого-то получится, у кого-то нет, тема другая, но обязательно поэтапно. Но чтобы стоять на месте, дальше нельзя. Надо двигаться в плане усиления, повышения транспортной безопасности. До этого совещания у нас в рабочем режиме где-то последние пару месяцев, последний месяц обсуждаем. В том, что вот мы сегодня пришли к этому совещанию, чтобы какие-то вопросы конкретно выдвинуть, чтобы поэтапно, чтобы объяснить перевозчикам, что по-другому никак. Эта работа взята на контроль прокуратурой республики, правоохранителями и контрольно-надзорными органами в сфере обеспечения безопасности в сфере транспортных перевозок. Требование правительства России дает полные основания проводить проверочные мероприятия Минпросвещением в отношении перевозчиков, а значит, рейдов на выявление нарушителей закона, судя по всему, последует немало. Адам Мережков, Акрамат Досхоев, Магаз 24.